Вот это да! Получилось волшебство! Где это мы очутились? Как красиво! Всюду белый снег, снежинки переливаются на ладони. Только послушай, послушай, как снег хрустит под ногами. Наверняка тут-то и живет волшебник, потерявший волшебную палочку. Только надо его отыскать. Ага, я вижу чьи-то следы. Бежим по ним. Ой, следы закончились. Вон там появились снова. Снова закончились. Ну чего? Чего вы за мной бегаете? Совсем меня загоняли по лесу. Прости, так это твои следы? Мои, мои. Мы зайчики так запутываем охотников, лисичек и волков. Бежим, бежим, а потом останавливаемся и возвращаемся по своим следам назад. А затем отпрыгиваем далеко в сторону и продолжаем свой путь. Вот и кажется, что следы закончились. Так ты заяц? Уши у тебя длинные, как у зайца. Но ты совсем белый, как снег. А зайчики серые. Вот именно, я белый, как снег. Мы, зайцы, зимой меняем цвет шерстки на белый. Зайки осенью и летом носят шубки серые. А зимой они одеты в белые-пребелые. Сменил я серенький наряд на праздничный, на белый. Зиме любой зайчонок рад. Я в белой шубке смелый. Вот это волшебство! Так быстро менять свой наряд. Все ясно? Мы попали прямо в зимний лес. А не знаешь ли ты какого-нибудь волшебника, который в последнее время тут от чего-то грустит? Ой, здесь неподалеку живет хозяйка зимы, Снежная королева. Она всегда грустит от одиночества, потому что у нее совсем нет друзей. Ей приходится уговаривать и хитрить, чтобы случайные гости ее ледяного замка подольше в нем оставались. Говорят, что взгляд у нее холодный, как снег. Вот-вот-вот, к ней-то нам и нужно. Она кое-что потеряла, и мы хотим ей это кое-что вернуть. Ага, это доброе дело. Прямо за лесом, на заснеженной горе, где никогда не тает снег, стоит ее ледяной замок. Поспешим обрадовать Снежную королеву, мой друг. Эх, так и быть. Я провожу вас немного, но только немного. Ты боишься Снежную королеву? Я? Да я очень смелый, я отважный. Просто некогда мне по гостям ходить. Идите по моим следам. Ох, как же быстро ты бегаешь. Где ты так научился? А, мы, зайчики, умеем бегать с самого первого дня нашей жизни. Вот. Ничего себе, шустрые вы малыши. Здесь, в зимнем лесу, все деревья словно сказочные. У них одинаковые снежные шубки, пушистые и теплые. А на стволах лежит наметенный ветром снег. Такие снежные сугробы на стволах деревьев чаще всего появляются с северной стороны. Это полезно знать тому, кто заблудился в лесу зимой. А мы, зайчата, чтобы находить обратную дорогу, оставляем следы от зубов на коре. И зубки при этом становятся еще острее. Вон в красивой шубке елочка. Это наши гости в новогодний праздник. Елку, елочку каждый знает в мире. Елка, елочка, частый гость в квартире. В зимний праздник Новый год, в зимний праздник Новый год. Вокруг елки, вокруг елки, вокруг елки хоровод. В зимний праздник Новый год, в зимний праздник Новый год. Вокруг елки, вокруг елки, вокруг елки хоровод. Елки, елочки, наряд готовим яркий. Елка, елочка дарит нам подарки. В зимний праздник Новый год, в зимний праздник Новый год. Вокруг елки, вокруг елки, вокруг елки хоровод. В зимний праздник Новый год, в зимний праздник Новый год. Вокруг елки, вокруг елки, вокруг елки хоровод. А веточки у нее колючие-колючие.
Я всегда нет-нет, да уколю пальчик, когда вешаю на елочку новогоднюю игрушку.